От Україна, Карпати Крим. Що вас сподвигло саме так назвати цю виставку? Ну, це все дуже просто. У 2012 році був пленер в Криму, де ми плідно попрацювали з кримськими пейзажами, з Кримом, і з кримськими татарами з задоволенням. Це було біля Бахчисарая. 14 рік, коли вже була війна, Дубна, і в минулому році ми працювали на платинарі в Карпатах, ну, в Закарпатті. І тому ці всі пейзажі – це наша Україна, яку ми любимо, знаємо і... і з думок не йде просто сказати так. Що мені дуже подобається в роботах Володимира, це з одного боку якась така щирість автора артистичністю легко володіє пластикою. А з іншого боку, ця пластика, а тут ми з із автором дуже якось, так бувати, в одному полі працюємо, вона, ця пластикова, вибачте, тобто пластична. Вона провокує глядачів, дивлячись цю всю... продовжувати її кожному залежно від того, хто у кого що в голові знаходиться. Один може шукати якісь академічні посили, які там знайде, інший буде шукати іографічні якісь такі от образи чи метафори, теж знайде. І третій свій багаж надбання буде прикладати до цього, і воно теж піде в цьому руслі на розвиток. этой одновременно единица, которая проникает в что-то невероятно мелкое, и в то же время часть этой вселенной, и в то же время над тобой этот огромный, вот это то, что он умеет создать. То есть, и это фантастично, потому что в конце концов это то, цель, к которой стремится каждый художник. Но он это делает абсолютно с способами абстрактного как бы, моделирования. То есть и, и только за счет света и ритма. А, а ты часть вселенной, ты часть мелкого, невероятно мелкого мира и огромного одновременно, и вот это ощущение, оно совершенно. Ви знаєте, я так подивився оком журналіста на ваші картини і можу сказати, що художнику практично підробити вас неможливо. Кожна робота об'єктивно, неповторна, тут є своєрідна техніка. От чому суть вашої техніки? Що це? Ну це, це ви знаєте, Я довгий роки з до цього йшов, маючи академічну освіту і працюючи в реалістичній акварелі. В якийсь момент мені захотілося волі, повної свободи. Як рука пішла, так і пішла. Потім смак лишається і а І тримає, тримається в голові образ того, того, що ти хочеш, Що ти хочеш передати, яку емоцію ти хочеш передати. І, і, і в цьому підпорядкована ця палітра, да, і структура, і палітра. Я себе відчуваю професійним художником, який прагне передати свої емоції, і свої, я не знаю, емоції, свої думки, свої почуття. Ми ж коли слухаємо музику, там немає ніякої конкретної, це банальний приклад, що музика абстрактна. Так само і живу вас. Але до чого треба прийти. можно даже сказать так и эстетически восприятие а, живописи. А, я думаю, что основная тема этих работ не то название, которое Володя дал выставке, хотя я уважаю Володю, а, но мне кажется, что эта тема глобальных, совершенно фундаментальных исследований в области а, живописи, в области современной а, живописи у меня такое впечатление, потому что это новые а, художественные слова, я так это определяю. Володя открыл свою нишу, э, и действительно совершенно неповторимую, э, невероятно прекрасную. И <coughs> это все, конечно, благодаря тому, что личность художника совершенно нестандартна и идеальна. Э, художник э, как бы, э, невероятно артистичен, э, очень недоспособен, да, э, профессионален и может служить просто э, э, объектом восхищения. Э, э, и не скажу подражания, потому что сделать подобные вещи, конечно же, никому э, повторить эту Никому совершенно не удастся. И за абстрактное искусство, я считаю, Она стала примитивным, уважаемым покупанием искусства. В этом смысле, э, так является одним из толков э, за, зачинателей современного абстрактного библиотекарного процесса. Я очень люблю его вещи, потому что они интеллектуальны, они метафоричны, они по-настоящему не, э, не скучны. Вот. Э, и у него нет такой э, работы. У нет двух одинаковых колоритов. Это mm -hmm. работа, которая э, скучать по суши и также захватывающие ритмы и маленькие форматы. Это микроскоп или бинокль, бесконечно далекое, это да, бесконечно сокращается. Это художник, который, я считаю, по-настоящему еще идет хорошая монография, хорошее исследование, хорошая выставка и хорошее имя в большом, в большом не только украинском искусстве, а еще и в восточном искусстве. Черная милая ниш, наполненная этой окой, будет сегодня бой не будет, и такое А тут я зашел, какая-то радость такая. А, подсвечу. наш. Да, да. вот это будет... <laughs> вот, в эти картины хочется так заблудиться. Они такие поглаживают, медитативные. Это же ручная работа, это не компьютер. Вот компьютер – это невероятно ценно. Такая вот тихая человеческая энергия. Иметь такую работу дома, это такое окно в тот мир, когда Джокер еще писал. Там же такая ну, же вот ручная работа, красивая. красиво. Вы большой художник, Владимир Бе Евгеньевич, принесете радость. Спасибо. Если сравнивать на протяжении нескольких лет мои выставки, просто поражаешься, насколько ты способен сам развиваться высокой способен углублять темы, которые оригинально поднял, разработал, уникальны, она не Много абстракций в мире, разных. Но то, что создаешь шрифт, это просто необыкновенная вещи. Если посмотреть на эту работу, это чистейший малахит необыкновенный. Как Татьяна правильно сказал, это геологический разрез необыкновенного фантастического создания такого природа совершенна. Природу надо искать истоки, искусство и прочее. И превзошел природу. Это лучше, чем создавала природа или что-то за ее природу. Я тебя поздравляю искренне желаю тебе успеха, счастья, радуй нас своим искусством. Спасибо. цельность была для того, что миллионам но лошадей, медсилов, Світ можна так сказати, і в нас немає. А він співає своє соло. Mm -hmm. І я не бачив, не зустрічав нігде, де би там не не менше. Mm -hmm. І воно соло то є прекрасне. Може картина, просто я її просто люблю. Я дуже радий, свій вот. голос тримай, мабуть, сильний І хай свій тисяч, він хоче тебе Дякую.